Добрый день, друзья. Пришлось мне первый раз определить, что за стук в районе первого цилиндра. Я уже гидрокомпенсаторы смотрел. Это 3 СФЕ двигатель. Тут их нет, гидрокомпенсаторов. Я несколько раз снимал крышку клапанов. Первый раз столкнулся с таким двигателем, пока не вскрыл поддон. И мне в одном видео пришлось немножко поучиться. У одного человека, он говорит, возьми за шатун, да пошатай ее. В первом цилиндре 2 миллиметра ход был шатуна. И вот они, вот эти вот вкладыши. Против солнца плоховато видно. Вот они, эти вот вкладыши, которые были на первом шатуне. Вот их как расплескало, тоненькие стали. Вот эти еще терпимые, но уже тоже потертые, но хода шатуна не было. То есть стука никакого не слышно было. Стук слышен был только в первом цилиндре. Вот заказал я стандарт. Даже не буду ничего выдумывать, не знаю, может они идут какие. Первый ремонт, второй, третий, какой еще ремонт бывает у них. Не сталкивался, просто заказал стандарт, поставил. И все, никакого стука. Чистой работает двигатель. Стук определялся не на малых, а больше 2000. Только за 2000 переваливает тахометр и начинается стук. Чем больше обороты, тем больше стук. Так что не стал я всю процедуру разбора и сбора снимать, это все бесполезно. Просто говорю, что если столкнетесь с данной ситуацией, смотрите сразу шатуны. Есть еще видео, хлопцы выбрасывали, что может палец в поршне стучать. Но это маловероятно. Вот это самая первая причина. Самая первая причина. Это от плохого масла. Такие вот дела, ребят. Всем пока.